хорошо у нас вот хоть окна. А вот сейчас туда вот пройдите, в тот дом, там вообще на первом этаже окон нету. А во сколько сорвало? Где-то начало в районе начала 9-го, где-то в 8, начало 9-го. Сначала середину сорвало, и потом так по кускам, ну большими кусками прям начало срывать.